Партнер – компания Teletrade. Эксперт на финансовом рынке. Наступившая неделя удачна для трейдеров. Информационные поводы для торгов поступят из Америки, Европы и ряда других стран. Пока доллару удалось восстановиться по отношению к основным валютам, и учитывая макроэкономическую статистику этой недели, он продолжит восходящее движение. Эта неделя очень насыщена событиями. Важные новости ожидаем из Великобритании, США, Австралии и Канады. Начиная со вторника, участники рынка готовы зарабатывать на статистике. 14 апреля в 11:30 по Москве Великобритания опубликует данные индекса потребительских цен. В 17:30 ожидаем розничной продажи США с положительным прогнозом. Если Британия войдет в дефляцию, это надолго отодвинет любое потенциальное повышение ставки, считают аналитики. Розничные продажи Америки трижды за последнее время разочаровали трейдеров. Сейчас по прогнозам ожидается прирост на 0,7%. В паре фунт-доллар цена продолжает находиться в горизонтальном коридоре 1,4635–1,4970, стремясь к нижней границе диапазона. При подтверждении прогноза розничных продаж США пара протестирует уровень 1,4635, а при пробитии продолжит нисходящее движение к цели 1,4450. В настоящее время цена уже тестирует уровень 1,4635. Закрепление стоимости валютной пары ниже данной отметки даст импульс к движению цены в нисходящем направлении. Австралийский доллар по отношению к американскому доллару продолжает корректироваться в диапазоне 0,7560–0,7910. Прогнозы данных розничных продаж США, уровня безработицы Австралии, индекса потребительских цен США говорят, что пара может снова протестировать нижнюю границу диапазона. Австралия пока настроена оптимистично. Ожидается увеличение количества рабочих мест на 15 тысяч. Но, учитывая факторы американской статистики, движение будет медвежьим, уверяют аналитики. Американский доллар по отношению к канадскому доллару находится во флете диапазона 1,2370–1,28. Ключевым событием для данной пары будет решение по процентной ставке Канады. По прогнозам, ставка должна вырасти на 0,25 и составить 1%. Инфляция в Канаде за последний месяц выросла, а это значит, прогноз может реализоваться. При подтверждении данных цена может выйти за границу нижнего диапазона. В течение дня статистика календаря изменилась, и хотя предпосылки повышения процентной ставки остались прежними, по прогнозам аналитиков, в среду ставка должна остаться на прежнем уровне – 0,75%.